Италия, Словения и Венгрия рискуют остаться без российского газа, по крайней мере, в ближайшие несколько суток. Работа главного центральноевропейского газового хаба в австрийском Баумгартене полностью остановлена после масштабного пожара. Несколько часов назад на станции, через которую проходит около трети всех поставок российских углеводородов в Западную Европу, прогремел взрыв. По данным Deutsche Welle, один из сотрудников погиб. Число пострадавших, по разным данным, от 18 до 60. Австрийская полиция подтвердила, что 5 раненых с сильными ожогами эвакуировали на вертолетах. Основная версия случившегося – техническая неисправность. Минэкономразвития Италии объявила чрезвычайное положение. В Великобритании, по данным Bloomberg, цены на газ взлетели до 8-летнего максимума.